Он вообще зубы, по-моему, не чистил за эти 3 дня. Ой, блядь, чел. Реально, кстати, слышишь? Нахуй. Я ехал на один день и обратно, блядь. Поэтому, нахуй, я не брал никакой зубной щетки, блядь. Но я взял освежитель для рта с конфетками. Ты долбоёб? Нахуй, позорил, блядь. Иди нахуй. Я пошёл на один вечер и обратно домой, блядь. Тупая хуйня. Нахуй ты пиздишь мне тут. Ты понимаешь, что я даже когда, блядь, в универ хожу, у меня щетка с собой, блядь. Что ты сосать любишь, блядь? Вот ты в рот суёшься подряд, нахуй. Потому что после еды надо зубы чистить, уёбище. У тебя бактерии все, блядь, бургер закажет, блядь, сука, в ебаном, блядь, их универе, там, купит себе бургер, блядь, за 30 рублей, нахуй, потом пойдет еще зубы почистит, назови мне этого человека, это гондон!